Всем привет! Есть у меня такая печь-камин. С одной стороны печь, да, здесь можно готовить все, а с другой стороны сделано вот тут здесь прям сверху даже можно что-то ставить. Сделан камин. Если кто помнит, этой зимой я сюда варил дверцу. Ну, сам камин мне надо еще немножко с ним поработать, потому что там, мягко говоря, внутри грязненько, им давно не пользовались. Вот, убрать зачем-то кирпичи еще здесь наставляли, но это ладно. Вот, собственно, эту дверцу я установил. Вот о чем я вам говорил. Мне удобно было, чтобы она сюда открывалась. Именно вот так я могу спокойно работать. Никакие у меня с боков дверцы мне не мешаются. Ну, в моем именно данном случае мне удобно вот так. Вот, пока еще не топил, не проверял, потому что у меня вот тут вот оказалось шершиное гнездо. И когда я затопил печь, здесь очень много громко жужжало. Начал я вот эту штучку открывать. Ну, конечно, они уже потом подохли. Но я дальше еще пока проверять не хочу. Сюда шершни начали падать. Вот. Поэтому я еще разочек протоплю печь. Потому что печь здесь завязана. Здесь вот один дымоход. Пусть еще разочки. Потом уже я открою, уберу здесь гнездо. Оно прям там вот сверху, короче. Ну ладно, не до этого. Я рассказываю о дверце. Ну, параллельные приколы у меня с шершнями. Хотел вам показать, как он здесь горит все это, но это я вам потом обязательно покажу. А так, все установил. В принципе, очень даже прикольно получилось. Вот. Мне кажется, даже красивенько. Так что, все. Ну, через недельку, когда там все почищу, обязательно затоплю, покажу. Вот. А пока я только с той стороны печь сам утоплю, чтобы греться. Вот так. Всего доброго. До новых встреч.